Вчера взорвали в оккупированном Луганске мэра Миста Манолиса Пилавова. Я его лично знал случайно по телефону. Когда-то работал, ну, вез игроков в Зарю Луганскую. И у меня был товарищ, ну, плохой человек, но тогда я с ним вместе типа был. Он вышел из тюрьмы, и я его хотел от одной банды оторвать, и он попал в аварию. Под наркотическим воздействием. Я думал, что его перевоспитаю, покажу, что есть нормальная жизнь. И он меня познакомил со своим другом, обычным слесарем. А этот слесарь Когда служил. Как это работает просто у нас? Служил с парнем вместе в армии. Этот парень Коля там самым влиятельным в Луганской области он король черных копанок. Чтобы вы понимали, уровень этого Коли, он подходил к этому Геллеру, это владелец Куба Заря Луганск. Сейчас он там, типа, я не знаю под кем он, но он влиятельный сейчас в Украине. И он ему говорю, братан, привет, как дела? И этот Коля мне, а Коля этот хоть и крутой был, но он там не пыжился, я говорю, я там звоню от Васи, из Днепра. Не ну из Днепра, с Днепра, Он ну, привет, братан. Он говорит, позвонишь Манолису, скажешь, что я, ты нет Николая, пусть помогает тебе. Ну, я ж позвонил этому Манолису, а он уже взрослый дядька, но я не, даже не знал, по телефону у него такой приятный голос. И есть, например, мне давали Донецких телефонов, я когда звонил главному киллеру Ахметова, Ахметов же когда приватизировал, кто-то у него стрелял. И у него был этот э, Вадик э, э, Олимпик Донецк. Я его забыл фамилию. Тот, тот такой быковал, наглый такой, ты это там это ну, мурчит. Э, возьму паузу. Вадик Гельзин. Гельзин. Это там типа блатной такой киллер Ахметова. Ну как его говорили. Может, он не киллер Ахметова, но говорили, что Вадик публичное лицо киллеров, а Миша Михаил Михайлович Ляшко, Миша косой, негласный главный по киллерам. Ну так как метод становился самым богатым. Это наши стартапы, <coughs> украинские. А Пивалов, он был такой культурный дядька. Несколько раз к нему звонил, он меня тогда состыковал с Рафаиловым и по звонку Пивалова Рафаилов, то есть он меня не знал, а партнеры киевские отказались от сделки полностью, кинули меня. И я говорю, у меня сейчас этих средств нет, но мне надо его довести с Африки. И они даже не зная меня, оплатили определенную сумму. Ну, мне в руки не давали, но документы оплатили, там, билеты, то, то, то. И я говорю, ну, если, типа, не сорвется сделка, приеду, буду работать на базе Заря Луганск, отрабатывать этот долг. И я не знал, что он сепаратистом станет это, за ДНР, а он ЛНР. А он оказался главный делах ЛНР. Но в личном общении о нем были самые приятные впечатления. Тогда это был 2011 год. Тогда не было еще ни Майданов, ничего. Как раз Евро чемпионат начинался в 2012 году. И вот так я так с ним контактировал. Ну, хочется отметить, что он занимал уже тогда большой пост. Там в Руганской области один из главных был. Но он не быковал никогда. И потом он же пошел по Он создал эту ЛНР. И вчера его взорвали. Я думал, что он такой, он грек, грек, грек из Кавказа приехал. Я думал, что он прохаванный, хитрый, и после того, как руководит ЛНР, смоется в Москву, там будет тяжелее достать. Но он ходил по любимому Луганску и любимый город, можешь спать спокойно. Ну не, по, не пожалели на него, заложили, я не знаю, но ну, грамм 500, наверное в тротиловом эквиваленте там кусок дома оторвало